Сьогодні 20 апреля. Куфлух, 2 серфали. С города Пархам. Парковка 5 евро до 10 вечера. Ветерок такой.
Вот она. Не знаю, как называется. Кто там? Заяц? А. Не знаю, как эта горка называется, но мы шли. Красота. Вундершон. Вундербар. Я на обрыве. Я стою на трансформаторах высоковольтных 330 киловольт, и там ничего не делается. Водопад. Ну, давай нормально. Ну. Давай нормально сделаем. Хорошо.